когда вы долго слушаете споры. Когда вы долго слушаете споры о старых рифмах и созвучиях новых, о вольных и классических размерах, приятно вдруг услышать за окном живую речь без рифмы и размера. Простую речь. «А скоро будет дождь!» Слова, что бегло произнес прохожий. Не меж собой рифмуются, а с правдой. С дождем, который скоро прошумит.